Добрый день. В этот раз я решила записать на русском языке, так как поступает много запросов. Люди пишут, что не понимают. Да? Я обычно свой подкаст веду на своем языке. Но именно по этой теме я хотела бы рассказать на русском языке, потому что по Евразии у нас вот эти две системы, в основном у нас работают, это шаманизм и колдовство. Так, в чем различие? Я буду кратко говорить. В целом шаманизм мы знаем, что это самая древнейшая, не сказать, что религия, это система, это образ жизни, который сформировался на Земле тысячи и тысячи лет назад. И у всех народов он был. И до сих пор вот эта система, она существует во многих коренных культурах по всему миру. То есть и в Латинской Америке, и в Африке, и у нас в Сибири. Чем именно различается вот эта система от колдовства? Потому что почему я вообще решила вот эту тему поднять? Потому что вначале до своей шаманской болезни я вообще не понимала, в чем различие. Для меня это все было как бы все одно, так скажем, Но когда я проходила как раз инициацию, шаманскую болезнь, мне показали, в чем коренное различие именно этих двух систем. И все, кто проходит пробуждение кундалини и в целом это проходит шаманскую болезнь, они должны выбрать, с какой системой они будут работать, в какой системе они будут, какие духи их будут сопровождать в дальнейшем, И поэтому хотелось бы немножко осветить эту тему. В целом шаманизм, само слово шаман, от эвенкийского, это человек знающий, ведающий. Это человек, который защищает природу. Самое первое, к чему вы подсоединяетесь в шаманизме, это природа, это срединный мир, это духи природы. И шаман является защитником срединного мира. То есть он соблюдает во всем баланс между тремя мирами, верхним, срединным и нижним, чтобы никто не пересекал эти границы туда-сюда, То есть только шаман имеет право передвигаться между всеми тремя мирами и 12 измерениями, Мы говорим 12 небес. Это работа дипломата, который перемещается между мирами и договаривается, с разными духами земли, неба, всех миров, защищает и сопровождает души людей, заблудшие души, которые тут остаются в срединном мире, шаман их сопровождает. Также он лечит людей, то есть занимается целительством. В общем, там очень большой диапазон. И также не обязательно в шаманизме становиться полностью шаманом, Можно выбрать стезю целителя, травника, можно быть просто ясновидящим, то есть помогать через это. И главное правило в шаманизме, это главный закон шаманизма, это придерживаться законов природы, то есть не нарушать законы баланса природы, не нарушать законы природы, не нарушать закон свободной воли. То есть у каждого живого существа есть
своя свободная воля. То есть кто-то может быть согласен или не согласен. Нельзя нарушать волю человека и других живых существ. В шаманизме все имеет свой дух, свою душу. Деревья, птицы, животные, все люди, даже те люди, которые перешли в иной мир, их тоже всех нужно уважать. И также во всем нужно соблюдать закон баланса. И вот сейчас у нас как раз, что у нас происходит в мире, это вот огромный экоцид, да, то есть уничтожение экологии, то есть это все идет в угоду капитализма, вот уничтожаются все наши ресурсы, лес, природа. И вот именно шаманизм сейчас очень нам нужен, потому что шаманизм это целительство не только душ людей, но также и природы, то есть духов природы. Так, и вот в шаманизме у нас выделяют белый, да, шаманизм и черный. Но в целом у малочисленных коренных народов Севера нету вот этой дуальности, да, но в нашей якутской культуре у нас есть вот эта дуальность. Тем не менее, это значит, что, например, белый шаман, он работает с верхним миром, и он работает, по-русски это как жрец, да. Также может лечить, может заниматься экзорцизмом и так далее. Черный шаман — это знахарь, то есть он работает с нижним миром, а как мы знаем, нижний мир, там сущности нижнего мира, они именно связаны с болезнями. И вот черный шаман, он идет туда договариваться, он идет туда, в нижний мир спускается, чтобы спасать души людей от разных болезней. Так, давайте перейдем сейчас тогда к колдовству. В чем различие? Колдовство возникло позже шаманизма. И когда люди уже научились манипулировать этой энергией, они поняли, что можно вот этой энергией управлять, энергией природы, да, всего, и людьми, и можно это манипулировать в свою пользу. Например, там привороты делать, да, вот кто-то там нравится, себе приворожили, там порчу напустили тому, кто не нравится. И вот это затем уже сложилось вот именно систему колдовства. И колдовство, оно связано всегда с нижним миром. То есть все, кто пребывают в системе колдовской работы, они выше нижнего астрала не выходят. То есть другие измерения, высшие миры не выходят. Ни физически, ни астрально, ни ментально. И еще одно коренное различие колдовства от шаманизма. Колдовство — это когда люди нарушают именно закон природы и закон свободной воли. То есть, например, тут те же привороты — это же нарушение свободной воли человека, да? Человека, который не любит, либо вот те же порчи, да? Но еще там как раз вот если мы говорим о заблудших душах, колдовство их как бы в систему порабощения, да, держит. То есть вот все это чернокнижие, это все привязки, да, заблудших душ к работе. Да? То есть они там дают какую-то свою энергию, и за счет, колдун, да, и обычно это энергия других людей. И этим подпитывает вот эти существа из нижнего мира. То есть создает порталы между нижним миром, собирает вокруг себя и заставляет их работать. Но эта работа именно с энергией разрушения, с некротической энергией, с энергией смерти. И это очень опасная работа.
такое существует, но невозможно управлять энергией смерти, невозможно управлять энергией разрушения. И многие вот именно колдуны на это идут из-за того, что из-за эго, из-за большого эго, потому что они считают, что им можно все, и они могут управлять даже вот такими большими энергиями. Но это не так. В шаманизме люди понимают, что мы только часть вот этого огромного мира, часть великой вселенной, да, и мы должны держать баланс в мире, а не пытаться магическими способами как-то это все под свое эго все как бы манипулировать, да. Также нужно помнить о последствиях, да, такой работы, потому что все вот в нашей жизни — это обучение, и в том смысле, что это как экзамен, да, вам дается этот дар, и как вы его применяете, будет потом влиять на многие поколения ваших потомков, на всю родословную систему, на вашу душу. Все, кто занимаются колдовством и черной магией, будут потом за это очень дорого платить в тонких мирах, то есть они перейдут в нижний астрал и в самые, так скажем, страшные, да, места нижнего астрала. И также они влияют, ставят печать вот этой черной магии на всех своих потомков, на всю свою родословную систему. То есть это тоже будет влиять на жизни этих других людей, да, то есть родных. Об этом нужно помнить о законе кармы, потому что баланс природы все равно будет восстановлен. И за все грехи, за все, что было сделано против свободной воли людей и живых существ, за это нужно будет отвечать. То есть об этом тоже нужно помнить. Тем не менее, даже если вот во время шаманской болезни, да, пробуждения кундалини, дается выбор, то есть вы должны выбрать, в какую систему вы пойдете. Даже если у вас предки все работали там с этими энергиями, да, там все колдовали, занимались черной магией, у вас всегда есть выбор. Всегда в мире, во Вселенной есть закон свободной воли, то есть вы можете всегда выбрать, в какую систему вы пойдете. И вообще в целом нет, если вообще шире смотреть, нет, конечно, ничего плохого либо хорошего, мы так не распределяем. Мы распределяем по системе созидания, да, созидательной энергии и разрушительной энергии. То есть вот эти системы, они как раз, вот колдовство, оно связано с разрушительными энергиями, да, то есть с энергией разрушения. И хотелось бы еще подчеркнуть, что тут тоже есть такая грань тонкая, да, между черным шаманизмом и колдовством. Там можно легко перейти грань, но обратно уже перейти невозможно. То есть в какой-то момент, если даже будучи в шаманизме, человек начнет использовать вот эту вот божественную силу, да, данную природой, свой дар, во благо только себя, своего эго, то это уже переход в колдовство, к сожалению. Это вот есть во всех культурах. В Латинской Америке, к примеру, там они тоже распределяют, да, там Таита — это шаман, Брухо — это колдун. То есть это уже другая система. То есть из шаманизма можно легко перейти в колдовство. Из колдовства в шаманизм, я думаю, невозможно. Вот. По крайней мере, я про такие случаи не знаю. И так, в целом, вот такой информацией мне хотелось поделиться. Благодарю. Хорошего вам дня, чтобы все у вас было хорошо. До свидания.